Всем привет! Большая часть жителей нашей страны знает Ивана Ефремова как писателя-фантаста, но это лишь вершина айсберга. С его именем связано множество тайн и слухов, которые не раскрыты до сих пор. Вот только некоторые из них. Кем на самом деле был Ефремов? Почему он, лауреат Сталинской премии, вдруг попал под прицел КГБ? Что такого было в его книгах, что многие из них оказались под запретом? Правда ли, что КГБ считало его инопланетным агентом? Хотите узнать ответы на эти вопросы и еще много чего? Тогда обязательно досмотрите это видео до конца. Нет ничего удивительного, что писатель-фантаст Иван Ефремов был тесно связан с научной деятельностью. Среди его коллег было много ученых, например, биохимик Айзек Азимов, изобретатель Артур Кларк, философ Станислав Лем. Ефремов же внес огромный вклад в науку как палеонтолог и геолог. Поиск ископаемых свидетельств прошлого нашей планеты стал для него настоящей страстью. Ученый Ефремов стоит у истоков целого направления в палеонтологии, тофономии, науке о захоронении ископаемых форм в геологических пластах. Научные взгляды писателя во многом были революционными и остаются таковыми до сих пор. В главном труде своей жизни «Тофономия и геологическая летопись» Ефремов покусился на святая святых, теорию Чарльза Дарвина, которую признает большая часть мирового научного сообщества. Изучая захоронение древних существ, исследователь пришел к выводу, что признанная всеми постепенная эволюция от рыб до человека не совсем корректна. Например, присутствие в самых старых отложениях только окаменелости рыб вовсе не говорит о том, что жизни на суше в тот период не было вовсе. Окаменевшие останки рыб были единственными только потому, что большинство континентальных отложений уничтожила последующая перекройка материков и изменение их контуров. А в слоях отложений, соответствующих разным историческим периодам, нет-нет, да и находятся странные формы, обладающие более сложным строением. То есть, по мнению Ефремова, существа разного уровня эволюционного развития вполне могли существовать одновременно. Но несмотря на столь удивительные выводы, которые не признали даже его ближайшие коллеги, исследования Ивана Антоновича Ефремова в области геологии и палеонтологии имели огромное значение для развития этих научных дисциплин. Его научный вклад был даже отмечен Сталинской премией. Но все эти огромные заслуги перед научным миром и страной позже не помешали властям крепко взяться за Ефремова и его творческое наследие. 4 ноября 1972 года, через месяц после кончины писателя, в его квартире специалисты КГБ устроили многочасовой обыск. Но что искали, до сих пор непонятно. Запись о протоколе гласит, что причиной для обыска стало наличие идеологически вредной литературы, а вынесли вот что. Старые фотографии Ефремова и его друзей, письма, квитанции, образцы минералов, разборную трость, металлическую палицу из цветного металла, книгу про Африку, различные химические препараты в пузырьках и баночках. Всего 41 предмет. Странный набор, не правда ли? После обыска был приостановлен выпуск пятитомника сочинений писателя, а его научные исследования нигде не фигурировали еще несколько лет. Чем же так насолил властям Ефремов, что разделаться с ним пытались даже после смерти? Все просто. Ефремов, несмотря на свою активность, оставался темной лошадкой для власти. Версии ходили разные. По одной из них Ефремова во время его экспедиции в Монголию подменили на английского разведчика. По другой это сделали гораздо раньше. Еще одна необычная версия, что Ефремов, как многие писатели-фантасты, агент какой-то внеземной цивилизации. В 60-70-х годах 20 века такое было обычным делом. Например, в США в этот период в контрразведке и в армии существовали подразделения, занимающиеся непосредственно зелеными человечками. Один из братьев Стругацких, Аркадий, говорил, что они с братом получали много писем про инопланетных шпионов. По его мнению, странный обыск после смерти писателя, непонятный набор изъятых предметов как раз и свидетельствует о том, что искали что-то необычное, возможно, инопланетное средство связи. Конечно, никаких прямых доказательств так и не нашли и не могли найти, но версия «Ефремов-пришелец» еще долго витала в воздухе. Еще одной причиной напряжения и беспокойства вокруг фигуры Ивана Ефремова было то, что он доносил до людей информацию, которую не знали и не могли знать его современники. Многое из того, что говорил и писал он в своих книгах, оказалось пророческим. Многое сбылось и сбывается до сих пор, и это повергало в шок людей, стоящих у власти. Его высказывания, иногда запрятанные в фантастических историях, были настоящим откровением для целых поколений. Например, в 1944 году в своем рассказе «Алмазная труба» писатель рассказывает об открытии месторождения алмазов в Якутии. Через 10 лет, в 1954 году, всего в 300 километрах от места, которое описал Ефремов, и правда открывают трубку «Мир» — первое якутское месторождение алмазов.
Нашел эту трубку геолог, прочитавший рассказ Ефремова. И это очень не понравилось там наверху. Ведь получилось, что государственную тайну раскрыл. Напрашивался вопрос, откуда вообще знал об этом. Тогда Ефремову пришлось потрудиться, чтобы убедить всех, что это не более чем научный прогноз и никакая утечка информации. Еще одно пророчество – открытие большого месторождения ртутных руд на Южном Алтае, которое было описано в рассказе «Озеро горных духов» в 1943 году. Также Ефремов описал особенности поведения жидких кристаллов еще в одном рассказе под названием «Атолл Факаофо» в 1944 году. Еще одна удивительная вещь, описанная Ефремовым – это голография. Человек, который изобрел ее, впервые узнал о ней именно из рассказа «Тень минувшего», написанного в 1954 году. А в своем романе «Туманность Андромеды» оказался целый набор предсказаний. Тут вам и трехмерное телевидение с параболическим вогнутым экраном, и геостационарный спутник, который всегда находится над одной точкой земной поверхности, и экзокостюм или прыгающий скелет для преодоления повышенного гравитационного притяжения, как назвал его сам Ефремов. Но напророчил Ефремов не только природные месторождения и технические штучки. Писатель и ученый очень много говорил о перспективах будущего устройства общества, о социальных необратимых изменениях, которые происходили и, как мы видим, происходят прямо сейчас. По мнению Ефремова, общество как в масштабах государства, так и в мировых масштабах встало на путь саморазрушения, когда во главу угла поставило удовлетворение потребностей человека, а не духовное развитие. В 1969 году он писал: «Все разрушения империй, государств и других политических организаций происходят через утерю нравственности». А в 1971 году поколения, привыкшие к честному образу жизни, должны вымереть в течение последующих 20 лет. А затем произойдет величайшая катастрофа в истории в виде широко распространяемой технической монокультуры. И что мы наблюдаем сейчас? Тот самый отказ от духовных ценностей в угоду материальным. Вся наша жизнь сейчас крутится вокруг технических устройств. Мы почти улетели из реального мира в цифровой, и под каждую нашу потребность существует какой-нибудь навороченный или не очень гаджет. Желание обладать дорогими вещами, элитным жильем, крутыми машинами и считать это мерилом своей значимости – это атавизм, доставшийся нам как результат полового отбора, считал Ефремов. И не это ли сегодня является главными ценностями нашего общества, где правят балом олигархи и люди, начисто лишенные духовной сути? Ефремов видел в этой зацикленности на технике, дорогих вещах и удовлетворении своих потребностей наш самый главный изъян и считал, что это путь к концу. С его точки зрения, единственное, что нас спасет, это строжайшее самоограничение своих материальных потребностей и обращение к познанию, пониманию места человека во Вселенной. Иначе человечество вымрет как вид, не способный приспособиться к новым условиям, когда на смену ему придет более развитая и даже не обязательно земная цивилизация. И судя по тому, что мы сейчас так четко вписываемся в картину, описанную Ефремовым, эти перспективы вполне можно рассматривать как реальные. Большое беспокойство у Ивана Антоновича вызывала система образования, которая на самом деле, несмотря на все нововведения, остается неизменной и сейчас. Он считал, что вместо представлений о самом себе, стремления к исследованию и познанию, в головы подрастающего поколения внедряется стереотип успешного обывателя, что школы штампуют черствых и ленивых учеников, лишенных любознательности. Обучающие программы слишком углубляются в детали, они создают систему представлений об окружающем мире в целом. На высшей ступени стоят зубрилы, у которых нет никакого творческого мышления. Именно они потом становятся частью всеобщего механизма и превращаются в легко управляемые винтики. Об этом говорил Ефремов еще в 70-х годах прошлого века, а кажется, что описывает то, что сейчас является частью нашей действительности. Стоит заглянуть в любое учебное заведение, соприкоснуться практически с любой обучающей программой, повсеместно внедряющейся в школах, и становится ясно, что Ефремов и тут оказался прав. И в результате мы уже получаем поколение за поколением людей, не готовых честно трудиться, думающих только об удовлетворении своих обывательских потребностей. А кто же тогда будет работать на благо и развитие общества? Иван Ефремов до сих пор остается одной из самых загадочных личностей предыдущего столетия. Наверное, еще через несколько десятилетий мы сможем лучше понять этого выдающегося человека. Конечно, если у нас будет шанс это сделать. Судя по тому, что его предсказания сбываются, шансы у нас не очень велики. Итак, будем закругляться.
Благодарим вас за оценку видео и комментарии. Настройте уведомления, если вы еще этого не сделали, чтобы не пропустить новые интересные видео. До скорого!